почти нарицательным для художников, а особенно для маломальских знатоков искусства, которые любят поговорить о живописи, стало нарицательным словом слово понятие пленер. Что же это такое? Зачем художник идет, мотая километры, чтобы увидеть какой-то вид Природный мотив, закат солнца, горы, долины, обрывок реки. Для чего он туда идет, имея фотоаппарат, с которым так легко справиться с любым пейзажем. Но художнику это недостаточно. И он несет свой ящик с красками, раскладывает его и делает порой работу, которую и заметить, как художественное произведение трудно. Она может быть в ладошку, в две. Как правило, большие мастера именно такие размером работы на пленере и делают. Для чего это все? А для того, что художник приносит домой или в мастерскую кусочек настроения, которое его возбудило написать будущую картину, а сейчас он сделал этюд. И в этом этюде главное, что он принес, ощущение атмосферного света. Ощущение того настроения, которое в эту минуту, не часом позже и не часом раньше, художник вырвал это у времени и, наложив на свой талант, теперь может начать делать картину, и она будет соответствовать тому настроению, которое он...